Приехала я к маме. Привезла, короче, 2 сетки воды. Это соку. О, снимай, я еще не зашла, снимай. О, пришла дочка твоя. Мам, ты ключ-то вытащила, что ли, из двери-то? Со своей. Ты мне дай этот ключ-то. Ну, мам, как зачем? Ну, двери будем ломать, что ли, опять, блядь, я не пойму. Если с тобой что-то случится, как зачем? На, положи туда. Давай, сюда тащи, тяжело. Ты мне дай ключ-то. Дай мне сюда, тебя сложить-то. Давай, вот. Там сколько места Подавай, много. подавай. Давай, подаю, давай, подаю. Давай, раз, бутылочка. 2, бутылочка. 3, бутылочка. 4, бутылочка. Ну, ты хочешь сачок, ты бери бутылочку, ты попей. Если хочешь, мам. Ты слышишь меня, нет? Возьму, если захочу. Попей. Еще что-то есть. Да, еще есть. Бутылочки, да. Тут у тебя морозилку можно потом ягоды заморозить, грибы. Вот. И еще бутылочка. Вот так. Вот и красота. Как сходила, мамусик? Все нормально? Куда ходила? Магазин что купила? Ну, купила. Потом эти сырки купила. Хочешь попробовать там сырок? Сладкий, что ли? Ну, он сладкий, но очень вкусный. Мам, не хочу я. Покажи, какие сырки-то. Хороший. Просто покажи мне этикетку-то, не хочу я. 27 рублей. Что это за сырок-то? Ну, там 2 вида. Вот такой и вот такой. А, ешь. Ладно, ты мне дашь, я попробую. Может, купил тогда тоже. Это в магните. В Магните или в Победе? В магните, да, Магнит? почты, там ничего нет. А, А там вот много... сырки мама рекомендует. Компот она малиновый варила. Молодец. Курочку жарил, да? Не жарил, сухарил, надо собаке отдать. Невкусный. А это я сейчас пюре сделаю. И Что еще? Салатик салатик нет, там надо добавить перец. фаршированный? Какой фаршированный, тушеный с курицей. Перчик, да? А. Ну, собачки, курочка, ничего. Так будет только кусочек курочки, собачки. Ну, 2 кусочка Я не ей так. хочу. Мякошки такие хорошо. А я всегда, который что не ем, все ей. Собачки хорошо. Красота. На пляж пойдешь, наверное, загорать. Мгм. Пойдем на пляж, 35 градусов. Сейчас 28, да? Да, И может быть 25, наверное, мам? ну, может быть. Скоро 35 будет. У нас будет скоро этот, как в Египте. Ну, у нас влага, у нас воздух влажный, и тут очень ощущается. А там вот пустыня, там воздух сухой, и там переносится жара, вообще не замечается. Вот сейчас там 32 градуса днем, ночью 20. Она вообще 32 градуса вообще не ощущается. У кого бронхи, легкие, это для них и самый хороший. Сухой воздух, да. Да. Полезный очень, морской сухой воздух. Год поживет человек и выздоровеет. Ну, год много, наверное, мам. Немного, Да? а мало это мало. Что это? Да. Приедете и думаешь, выздороветь, что ли, он за 10 дней-то? Ну, немножко поддержит чуть-чуть на время. Нет. Хорошо все равно здоровье подправляется, мама. Мы за Ну, 10 дней. поправляется, но ненадолго. Надо туда часто ездить. Часто, раз в полгода. Ну, да. Мы, короче, с мамусиком, может, туда уедем, мам, на год с тобой вдвоем. На годик, на Да, годик. да, да, на годик. Я блогер, ты пенсионерка. Мгм. Снимем квартирку. А что, и будем жить мы с тобой там. Ты тоже будешь блогерицей. Да. Здоровье будем подправлять. У моря в соленом будем лежать. А что нам? Ну, зимой там холодно, мам. Там, знаешь, еще 25 градусов, но там ветра. Там ветра. И в октябре там купаться нельзя уже. Нет, в октябре можно. В октябре солнце ломается,
Море теплое, и жары такой нет. Очень хорошо в октябре там. А вот уже ноябрь-декабрь, там уже ветра Ну, уже начинаются. позагорать уже не позагораешь так. Нет, ну почему солнце-то как это 25 градусов? Как ты не позагораешь-то? Позагораешь. Да, там хорошо. А зимой там уже ветра. Мгм. Ветра. Ну там 25 градусов зимой. Ясно. А ветра-то там, вот были ветра-то там, знаешь, они такие прохладные ветра-то. Наверное, сногсшибательно. Сногсшибательные там. Они ночью у-у-у. Ну, понятно. Короче, воют. Забывают. Там пустыня, они там воют. Как волки. В пустыне тоже всякие звери, всякие Да? змеи. Я Ну, показываю. змеи там есть, конечно, удавы, наверное, да, мам? Там всяких полно. Есть, которые даже укусит, тут человек не успеет даже моргнуть. Да. Помрет. Ну, туда не надо. Ходи, где змеи, мам? Не надо. Откуда знаешь, где надо? И акулы вот боятся кораллов. Там, знаешь, вот там вот мы на пароходике плавали, да, в море. М, Туда, на остров. м, А я думаю, там под водой, как остров. м. Это риф коралловый. Кораллы там, кораллы, да? И думаю, почему туда людям разрешают, спускают, туда плавать можно. Мгм. Маски одеваешь, трубку, и можно вот так на воду, ну, смотреть на воду, там плавать, да? Там очень много разноцветных рыб. Я первый раз не согласилась, а потом поплавать спустилась. Там голубое-голубое море, да? А я в интернете прочитала, а акулы боятся коралл. Они не подплывают ближе 5 метров, они коралловым рифом не подплывают, акулы. Почему? Потому что у них кожа очень нежная. Если они поцарапаются, они могут сами быть добычей уже. Поэтому туристам разрешается плавать у кораллового рифа. А Но там есть три вида акул, да? Есть, короче, коралловая акула, есть какая-то пестро-белая и пестро-черная акула. Они подплывают, но они не опасны, эти акулы, которые вот они, вот эти три вида акулов. А опасные акулы, они не подплывают в коралловую. Ну, мало ли что. А кто его знает, что у акулы в башке-то, да, вот так вот. Она возьмет и может подплыть. Всякий же может А быть. вот и по телевизору показывали, там люди возле акул купаются и не трогают. И вдруг, говорит, откуда ни возьмись, Тигровые акулы, такие опасные эти акулы. Раз и подплывет, из да. другого моря, бывает, приплывает в это море. Да. И они А вообще, хищные. мам, какого другого моря? Самое Красное море, это самое акулистое. Там самые коварные акулы, мам. В Красном море самые хищные, самые коварные живут. Вот так. Уже страшнее, наверное, в Красном море. Да еще и показывали, прям к берегу подплывают. Да, подплывают. Ну, там берег такой, знаешь, там хорошо. Там заход очень далеко, можно идти полкилометра, да, и вот так тебе вода. В такую воду они не, ну, мелко они не приплывут туда. Туда, если ты уйдешь, туда, вот так вот, если ты будешь Да плавать по понятно. плечи, они, конечно, там подплывут, если ты зайдешь по шею. Вот. А люди заходят, что ли, по шее? Заходят, и очень много топ, там плавают, они не боятся. Не зря говорят. А потом вот, да, вот потом, она вот, акула может подплыть именно вот где вот этот песок, да, от берега ты отойдешь далеко-далеко, там коралл нету, и она может подплыть, когда ты на глубину уходишь. Много людей Там они погибает. хватают. Люди не боятся. А мы сколько его здесь? Ну, где не глубоко. Мы лежали спокойно. Ну, хорошо, там далеко, короче, до глубины. Хорошо лежишь там и... Ой, вода теплая вообще, лежишь прям вообще, прогреваешься, просаливаешься, ну вообще благодать. Просто даже вставать неохота, покрытая водой, просто вот такая вода, вот так ты легла, да, ты покрытая вся водой. И очень хорошо, это очень полезно, понимаешь, это вообще прям красота. Вот эти вот целевые ванны, чисто морской воды-то. Да. Ну, как бы так, мама. Плохо, что ли? Очень хорошо, ты поедешь с нами. Я тебя возьму с собой. Тебе надо... мам, в Турции море холодное было, холодное. А вот тебя вот надо обязательно в Египет взять. Вот ты туда вот как ляжешь и скажешь... Ну, опять же, с утра в часов 8 она холодная, еще прохладная вода. Надо часов 11 идти. Тогда уже прогревается. Ты как ляжешь и скажешь, не хочу вставать. И будешь лежать, а там рыбки плавают, такие они, вот такие беленькие, прозрачные, с полоску черную. Они даже не боятся. Они такие интересные вообще там. Ну, а разноцветные рыбы, они плавают там, где кораллы, мам, коралловый риф. Вот. Ну, короче, мамусик согласна. Я вот думаю, нам с тобой надо поехать на год туда вдвоем. Я буду как блогер зарабатывать, а ты мам,
как пенсионерка. И мы с тобой снимем жилье, там поживем, здоровье подправим пока, туда-сюда, и все. Обдышим. Там вода плохая питьевая, там только бутилированную воду можно пить, даже зубы нельзя из-под крана полоскать. Там можно отравиться и умереть, короче говоря. А можно насмерть отравиться. Там вода очень плохая у них. Только бутилированная вода можно вот и все использовать. Даже для зубов, мам. Так что вот так. Ну, надо лекарства. Ну, кстати, там лекарства, мам, все очень хорошие. Там, знаешь что, вот если у нас подделки делают и продают, а там нельзя подделывать. Там и в Турции, и, короче, в Египте, если будут подделать лекарства, их сразу в тюрьму сажают, мам. И канализационные трубы не спускают в море, у них очистные стоят. За это тоже в тюрьму, там очень строго все. И лекарства там, и витамины все очень хорошие. Я с врачом разговаривала, с Бусыкиной со своей. Она говорит, ее мама ездит, и всегда туда железо, говорит, магний, витамин D привозит, говорит. А люди привозят, говорит, да, лекарства, еще что-то перепродают, говорит. Ну, я говорю, ну, это, знаешь, что-то как-то несерьезно, за это тоже могут в тюрьму посадить, то, что перепродаешь лекарства. А я для себя привезла конфеты, мы 2 килограмма купили, 2 пачки. Сначала одну пачку, такие вкусные, ассорти. Там и риски, и сосалки всякие, да. Коляну вчера говорю, мало взяли конфет. Конфеты очень вкусные. Но, правда, дорогие, зараза. $7. $7, сколько это? Ну, как дорогие? Ну, килограмм они столько и стоят. Я тебе сейчас скажу. $10, это у нас будет стоить 700 рублей. Ну, где-то рублей 500, наверное, 400. Ну, килограмм. Да, очень вкусная. Я говорю, Колян, надо было взять 10 упаковок и тут перепродать. А он, знаешь, что мне сказал? Нифига. Если мы привезем конфеты, я сам буду есть, говорит. Перепродавать самим. Знаешь, какие вкусные? Вообще прям очень вкусные. 2 упаковки взяли. А что, они вообще... У нас таких конфет вкусных нету. Вот так. Привезти побольше конфет. конфеты угостил там эта женщина, которая, вот ты видел, пришла, вот муж у нее помер. Ага. Ой, какая конфета. Она с Египта привезла? Я не знаю, я не спросила, откуда она привезла. Какая этикетка-то? Вот я делал, нигде не вижу. Вот. Дай посмотрю. Ой, какая вкуснятина. Ну, обычно это амаретто. Ну, я это ела, мам. Какая вкуснятина. Она то ли с Амаретто. то ли с ликером, то ли с ромом. Обычная. Обычные. Что обычно? Продаются в магните, они продаются. Нигде Они нет. круглые в шоколаде, да? Круглые. Да. Они продаются в магните, и в пятерочке эти конфеты продаются. Да. Покупали мы их, да. Какие вкусные. Они есть такие синие полосочками, есть бордовые, есть зелеными полосочками. Они везде продаются, мам. Почему я не вижу никогда их? А ты просто плохо смотрела. Показала бы продавцам, тебе бы показали эти конфеты, Да. мам. Конечно. На кассе к девчонкам подойди и покажи. Ну, Тебе сразу голова покажут. сегодня целый день болит. С утра Потому что погода. Ты давление померила? померил нормальное давление. Сосуды все равно. Ладно, мам, скажи девочкам пока-пока, скажи. Пока-пока. Пока-пока. У нас приехал пароход. И не один. Урал пристал, причалил. Там торговля идет во всем ходом рыбой. И там еще один сзади. Еще один, говорит, приезжал, уехал. А я что приехала? А я, кстати, я забыла. Сегодня тетя Люся заказывала петрушку к соседке. Успела забрать ее, она принесла. Она говорит, Оля, я уже продала, говорит, один пучок остался. Я говорю, ну, самый раз мне. Приехала. Я хотела, вчера думала из дома забрать, тряпку с ведром, девочки, помыть мой знаете, кабриолет, блядь, с откидным верхом. Но, видите, какой грязный. Так как у меня, я забыла, так скажем. И, значит, вот мама, дала какой-то капюшон от какой-то куртки распоранной. Ну вот, сейчас я, ни ведра, ничего нет. Но я думаю, что помою как-нибудь. Вас не на что поставить. Я бы вас поставила. Я не брала палку селфи с собой. Вот такой я блогер. У нас прошелся дождичек немножко. И ушел. Сейчас я его помою, говоря. Что-то надо поделать. Вода, кстати. Как вода-то, красавицы мои? Ну-ка посмотрим, как вода. Ой, блядь, ледяная, девочки. Ну, с моря не сравнить, но прям ледяная. Ледяная речная вода. Без особого труда. Красавицы мои.
Буду мыть мустанг. Народ идет. Видите? Красота, да? Ну так нормально. Для меня не холодно. Вы бы замерзли бы в этой воде. Намыть-то я намыла его. Под передним крылом помыла, под задним не помоешь, оно низкое. И там мотор. Я, конечно, туда на берег в воду заезжала. Не знаю, девочки. Старалась не мочить, но сверху поливала водой. Не знаю, как он себя будет сейчас чувствовать. Но мыть-то надо. Потом надо Коляну сказать, чтобы смазал. Вон туда не залезла я. Тряпка такая, знаете, еще полощевая ткань. Она нихуя. А слово совсем. Не впитывает воду, естественно. Ну ладно, что, все равно чище. Чище стал, чем был-то. Видите, какой? Как новехенький. Мой любимый мустанг. Короче, вон плывет какой-то катер. Люди заходят, сейчас уедут. Вот на таком пароходике я плавала. У меня мама работала поваром, на Ильич назывался. Вы знаете, где жили? Впереди в люке, девочки, у нас был наш этот номер. И люк этот самый впереди был. На воду смотрел. Комнатка была. Мне 10 лет было. Поваром она работала. Я рассказывала про это уже. Ну, красота, да, красота. Вода, кстати, теплая. Ну, для меня теплая, девочки, теплая. Я такая, вы знаете, да, закаленная, как сталь. В принципе, теплая вода. Даже можно купаться, там люди купаются. Угу. Нормальная вода, еще не цветет. Речная, чистая. Ну, насколько это возможно. Ну, не море, это естественно. Но все равно я в замечательном месте живу. И родилась я здесь, и живу. Здесь я росла. По этому пляжу я бегала, как меченосец Потемкин. А здесь я торговала рыбой. Были времена, а теперь моменты. Вот. Ну, короче, как-то так. Так что я привычная. Вон, видите, какое небо? Гремит гроза, надо пиздовать домой. Привычная к нашему климату, к нашей матушке Волге. Сколько я на ней рыбу ловила. Ху! Вагона маленькая тележка. Так что вот так. У нас красиво, хорошо, уютно и тепло и вкусно. Ну и даже мухи не кусают, и комары тоже. Их просто нет в данный момент. Я дома. Домики. Что я хочу сказать, товарищи, девочки, мальчики, мужчины и женщины. Времена у нас очень хорошие. Знаете все, да? Хуже уже некуда. Купила себе блок сигарет. И что я хочу сказать. У меня в доме живут 2 семьи. У них сыновья, ну, пропали без вести, скажем так. И вот, я помню, знаете, мирное, когда время, да, было мирное. Я уже рассказывала у себя на канале об этом. И то, ну, еще раз расскажу, просто новенькие люди, наверное, не знают, не смотрели, не то, что, наверное, вообще не смотрели. Что мы пережили, когда у меня сына забрали в армию, вот, и это было в ноябре, и через месяц мы должны были приехать, ну, поехали мы к нему на присягу. Мы с мамой взяли, короче, ну, такси наняли, он служил в Ярославле, а мы поехали на присягу. Так вот, никто нам не сообщил,
что его на присяге нет. Это что мы пережили, это очень страшно, мы пережили тот момент. Даже страшно вспоминать, что было. Что было? Приехали мы, народу очень много было. Вот. Родителей, родственников. И вы знаете, я смотрю на этот плац, да, там столько много солдат, они же все в зеленой форме, его уже одели в канаши, переодели мы, он уехал, в канаш приехал, и потом мы приезжали за его одеждой и забрали, а его уже там переодели. И все вот в этой зеленой форме, как один, да, все как соленые, эти зеленые огурцы. Вот. И я рассматривала, нигде я не видела своего сына. Я подхожу к командиру, там всех в клуб пригласили, там типа собрание собрали, все, показали этот экран, это на экране, как они шаг отрабатывают вот на площади, на Красной площади, да, и все такое, и там много чего рассказывали, какое там питание, ну все это все в красивых красках. А я подхожу, говорю, где мой сын? И вы знаете, мы просидели там 2 часа, подождите, говорю, подождите, не до вас, типа туда-сюда. И потом в конце они озвучили через 2 часа, что 2 парня лежат в санчасти, находятся, а один в госпитале. Но когда озвучили имена, ни одного из них не назвали правильными инициалами. У меня сразу сердце кольнуло, и я сразу поняла, что мой сын лежит, один, говорит, в тяжелом состоянии лежит в госпитале, а 2 в санчасти находятся. Я сразу почему-то, знаете, подумала, что у меня Владик лежит в госпитале. Поймал какую-то неизвестную вирусную инфекцию, вообще неизвестную технологию, и лежит в тяжелом состоянии. Ну, с нами поехал, значит, военный, там врач поехал с части. Там госпиталь так далековато был. Нас ждала наша машина, нас ждала. Вот, и мы поехали со своим водителем в госпиталь. Нас пустили ровно на 10 минут. Пустили вот в это здание, да. Но в палату не пустили. Он вышел в коридор, на лестничную площадку. Мы вот с мамой вдвоем, и он вышел. Я его не могла узнать. Он как из Бухенвальда был. Глаза проваленные, глаза закатанные. Так сильно плакали мы с мамой. Это вообще ужас. Он постоял и говорит, я не могу долго стоять. У меня, говорит, дикая слабость, я хочу лечь. Я очень сильно испугалась. Я что хочу? К чему я это все говорю? К чему я, девочки, женщины, это говорю? Что даже в мирные времена, да, а уж сейчас подавно, вот такая путаница идет, и не знаю, там люди живы, не живы, никто не знает, да, никто не знает, кроме Бога. Вот, они озвучивают страшные вещи, почему, говорит, вы не хотите признать его погибшим. Ну, сейчас разговаривали с сестрой с его родной тут. Она говорит, а зачем? Потому что тоже одного сказали, что он типа это, ну, погиб, а он пришел через 11 месяцев, ну, с ранением был, лежал в госпитале долго. Вот, да много таких случаев. Люди же надеются. Путаются, понимаете, неправильно фамилию. Чужая фамилия была. А у меня сын лежал по другой фамилии, по другим именем в госпитале. Я в шоке была, как это так. Вот так вот. А вот так бывает. Это вообще жутко, да? Это ужасно. А и вообще, по своим инициалам, он вообще в части не числился на тот момент. Да, к нашему приезду. Это вообще нормально? Это вообще ненормально. Вот так вот. Но потом мы уехали, и через пару недель он нам позвонил и сказал, ну, конечно, вот представляете, что для матери как это все пережить, это же очень страшно. Позвонил, говорит, мама, все, слава Богу, говорит, я, говорит, это поправился, говорит, выписали. И, говорит, принял, говорит, присягу. Такая страшная история, девочки. А потом он в марте лежал еще, он готовился, их там несколько человек, короче, ну, высоких, стройных выбрали, человек 5, наверное, может быть, 7, на Красную площадь, там как раз надо было маршировать.
Они готовились, в феврале начали готовиться, шаг вырабатывать. Потом в марте должны были их туда, в Москву увезти, в часть. Он так хотел, он так настраивался, и он заболел воспалением легких двусторонним. А что, говорит, бегаем, потом, говорит, на плацу стоишь, да, пока перекличка, весь замерзаешь, говорит, ветер, говорит, а там же город еще окруженный Волгой, там вообще сифонит с разных сторон. Продуло, говорит, насквозь, говорит, вообще. Одному даже давали отпуск, он там тяжелый, короче, воспаление легких пережил. И в марте его, короче, положили, вот никуда он не смог поехать. Воспаление легких 1,5 месяца пролежал в госпитале. Вот так. На 3 килограмма тогда поправился. Мама говорит, в госпитале даже лучше, говорит, чем в части. И то, что говорят вам там на собраниях, то, что так вот там типа вип-стол, да, вот это все там нихуя ничего этого нет. Все это пыль в глаза бросает. Впрочем, и всегда. Вот такая история. Сейчас разговариваю. Тяжелый разговор состоялся с соседками. Тяжелые времена. Я опять на YouTube не могу зайти, блядь. У меня опять YouTube не работает. И, твою мать, ну что за жизнь у меня вообще? Я там вам не показала, сколько там рыбы люди торгуют. Там 3 точки, девочки с рыбой стоят. Куда я там с рыбой пойду торговать? Никуда. Да, может быть, и продала, но знаете еще. Вот эта вся торговля, это все одни нервы. Торговля, да, вы думаете, что, блядь? И также и грибы, если берешь, это одно, тоже продавать, это опять же нервы. Это все нервы. Продаж, не продаж, блядь. И рыба также, не продаж, она испортится. Да нахера козе баяна, блядь, сколько нервов помотал я за свою жизнь. Вот, они там торгуют уже, пускай торгуют. Я были времена торговала, хватит. Ничего не хочу. Хочу просто жить в кайф свой, да, вот, чтобы без всякой нервотрепки, не нервничать, вообще ни о чем не думать. Но это, конечно, не получается, все равно переживаешь. Все переживаешь, особенно вот эти вот всякие нехорошие. Есть у нас на Ютубе каналы нехорошие, которые говорят неправду, провоцируют, грязные, нехорошие. Ну, я имею в виду с той стороны, с украинской. Провоцируют, пугают людей. Ну, нет, я на них туда захожу, потому что показываются они на Ютубе. Думаешь, да ладно, послушай, блядь, а что там послушаешь? Там ничего хорошего тебе не скажут, блядь. Очень много выдумывают они. Очень много врут, что на самом деле нет. Погода наладила. Сейчас буду варить пельмени, девочки, наверное. Надо пельмени сварить. Что я сегодня? Сегодня 765, 2765 все вместе с пробежкой. С пробежкой. 600 шагов находила всего. Надо еще пробежку сделать, да? Ну, на полчаса где-то. Зарядиться под вечер, пройтись. Пройдусь я еще на 2000 шагов. Ладно, что так уж и быть. 10 тысяч не осилю. Но 2000 нормально. Ой, что-то у меня прям даже настроения никакого нет. Вот после этих всех разговоров, девочки, никакого настроения. На душе так, знаете, сами знаете, все это неприятно, это все история. Ну, надежда умирать последняя, конечно, хочется, чтобы все пришли живые и здоровые. Ну, хотя бы не здоровые, хотя бы просто живые пришли. И всех ждут матеря. Вот. Поэтому и мать-то перестала выходить на улицу. Вот в чем дело. Вообще себя очень плохо чувствую. Сейчас, говорит, занимается мозаикой, немножко отвлекается. А у нее тоже суставы, коленки болят. Вот. И вообще, конечно, сдала сейчас. Это все на нервной почве. У меня YouTube вообще не работает. Страница не открывается, и все. Посмотрите, что. Видите, что? Оно не работает. Все. Оно не будет работать, девочки. Я не знаю, когда оно заработает. Ну, как вот не нервничать? Смотрите, заработало. Вот, оно заработало, видите?
Ну, что? Заработала. Дурдом, блядь. А на Волге хорошо, кстати. Зря я так вот говорю, что я на Волге купаться не буду. Вот сейчас я была на Волге, меня прям потянуло купаться. На Волге это красота. Пока вода не цветет. А что? В бассейн я не пойду. Я не пойду в бассейн теперь. А зачем мне сейчас ходить в бассейн? Его сейчас все равно на ремонт закроют, не сегодня, не завтра. Зачем? Я пойду на Волгу покупаюсь. Насрать. Я могу взять мочалку, гель и помыться. А вы знаете, что вот в этой воде, в речной воде, очень хорошо отмывается тело и волосы. Очень хорошо. Мы раньше мылись, были времена, в старые времена в советские ходили, мылись, и очень-очень было здорово. Пресная вода, она очень хорошо. Волосы такие будут рассыпные вообще. Ну, это вообще. А что в этом бассейне, в этой хлорке там болтыхаться-то? Ирина там написала, ты спроси, как он обрабатывается. Ирина, ну никого я спрашивать не буду. Я им там уже настопизилась этой водой. И они на меня там уже косо смотрят. Сейчас я буду спрашивать, как бассейн обрабатывается. Опять я буду к ним приставать. Ну зачем? Одна тут меня, значит, хотела привлечь на Ютубе к вранью. Не помню, кто там под каким-то видео написала. Я подписалась с 1 по 6 по 16. Не могу все равно писать комментарии. Такая там, видимо, пена у рта. Увлечь меня, короче, этот, ну, делает... Я не стала удалять комментарии. Я не помню, под каким видео она там написала мне, видимо, где можно оставлять комментарии всем, да. Увлечь меня... Ой, хуй с ним. Во вранье. Типа, вы, говорит, врете, что нельзя выходить с территории отеля. Магазин, помните, я говорила, там магазин, и вот мы хотела бы сходить, там, наверное, по пропускам. Вот такие бабы, да, ищут, за что, вот просто вот зрители, есть такие зрители, которые ищут, хотят увлечь во вранье. Так вот, и вот я отвечу на это вранье, на которое меня пытаются увлечь, да, что я не утверждала, что там пропуска. Я сказала, что я так думаю. Блядь, я вру. Нахуя козе баян, дурдом. Вы, говорит, врете. Врете. Ну, это дебильство. Это вообще такие дебильные. И, видимо, смотрят мои видео, да, и хочет меня в чем-то где-то, ну, придраться ко мне, всякую хуйню. Нормальные люди меня смотрят, они не напишут. А это именно надо было за что-то зацепиться. Типа я вру, а что с территории нельзя, короче, выходить в магазин. Я не утверждала. Я просто думала так. Мои рассуждения и утверждения это совершенно разное. Я не сказала, что именно там по пропускам пропускает. Я говорю, а может быть, сука какая, тварь какая, блядь. Я ее не стала блокировать. Думаю, в пизду тебе, дебильная баба, блядь. Я даже забыла, как ее зовут. А что, я должна всех запоминать, что ли? Врете, блядь. Сижу и вру себя на канале. До какой степени дебильные, скажите-ка, а? Мария Сатина пишет, что ли, поздравляю твоего сына и тебя, конечно, с днем рождения. Пожелать в первую очередь хочется здоровья. Это самое дорогое, что у нас есть. Еще хочу пожелать, чтобы ты им всегда гордилась, чтобы ему всегда сопутствовала удача. Девочки, спасибо. Спасибо огромное за поздравления. Еще раз говорю, очень приятные поздравления. За премиум девчонки написали. Спасибо огромное. Очень приятно. Я Владке позвонила, тоже его поздравила. Бабушка пыталась дозвониться, у ладошки, как всегда, автоответчик. Спасибо, да. И вам всем здоровья. Всем. Спасибо, что вы меня смотрите. Спасибо всем за комментарии, за поздравления, за лайки. Да вообще за все спасибо, девчонки, мальчишки. Буду закругляться. Время-то у нас 14:30. Я, наверное, не буду сейчас кушать ничего.
Я дождусь закона врожденного, а он придет уже в 4. А еще через 1,5 часа он будет дома. Пойду поставлю, короче, этот свой мустанг. Нормально он у меня помылся, все нормально, доехал я на нем. На зарядку поставлю. Что-то делать буду, девчонки. Салат, наверное, сделаю и пойду сейчас. Спят моей повалкой. Потом папа их... Он говорит, окошко завтра... Не завтра, на днях помою. Хорошо, что я там помыл. Там надо будет сейчас там эти полосочки надо будет. Ну, еще надо будет натереть. Кое-кое заставлю залезть и дотереть там сверху, пока оно чисто не запылилось снаружи. Ладно. Будем закругляться и заниматься чем-нибудь собой. Сама собой. Лето. Как время быстро летит. Только был март недавно, да? Уже июнь. Время летит просто сумасшествие какое-то. А что, сейчас июнь? А июль уже все, практически это уже все. Лето закончилось, уже в августе осень. Все. И опять снега. И опять тоска зимняя. Да, что нам? Самое главное, важнее всего погода в доме, а все остальное. Кто провоцирует, кто что упал, пиздит, там мне вообще до пизды. Для меня самое главное, это важнее всего погода в доме. И все у меня заебись. А там у вас как? У этих уебнутых. Это ваша история, ваша жизнь. Пельмешки сварим сегодня. С зеленью покушаем, салатик. Сделаю салат. Может быть, вечером попозже захочется салатика навернуть. Я так котлету, кстати, ни одну не ела. Ну и ладно, Колян пускай ест. Мама говорит, давай поешь со мной. Там картофельное пюре сварила. Что-то она еще там... перцы там тушеные с курицей. Я говорю, я ничего не хочу. У меня что-то нет никакого аппетита. Завтра мы с мамой в Чебоксары поедем. Завтра вождение. Блядь, я так давно не ездила. Сяду завтра за руль, наверное, дай бог. Посмотрим. Ну, за руль-то я сяду все равно завтра. Как я буду ездить? Я вам об этом расскажу завтра. Мне уже страшно представить такой большой перерыв. Ой. А так все нормально. Пойду я, девочки, на кухню, без вас уже. Нет, пойду я на зарядку мустанг поставлю сначала, провод закину, сейчас туда спущу. И все. Включу какое-нибудь кино, что-нибудь, музыку, наверное. Буду чем-нибудь заниматься. Ой, окно надо дотереть еще. Фармугу эту форточку там. Тишина. Там еще, если еще в той комнате шумно, там окно, если открыто, там же, ну, девчонки там бегают туда-сюда, там люди разговаривают, да? А здесь вообще тишина у нас. Вообще тихо. Вообще супер. Там обычно тоже вот летом люди садятся на скамейку у подъезда, там все слышно, блядь. Или кто-то выпивает, или просто болтают, сидят. А у нас каждым годом уже меньше людей сидят. Раньше бабушки сидели, вот 3 бабушки, 3 бабушек у нас нет. В каждом подъезде жили по бабушке. Вот. Молодежь, детишки выросли. А что у нас? Только 3 ребенка. 3 ребенка. Да, бегают на улице. И то они не всегда бегают. Вот они, да, все. Которые маленькие тоже бегали, они все выросли. Вот сейчас эти дети вырастут, и все. И пиздец. А, еще у нас и маленькая есть. 4-я подрастает. Ну, совсем еще малая пока. А где у нас еще дети-то? А все. Вот так вот. Что у нас? На скамейках сейчас никто не сидит уже. Оля сидела, вот, тетка моя. Потом вот женщина эта спускалась, у нее еще ноги ходили, сидела. А теперь тетя Рая, тетя Соня была. Теперь их нет. А все, девочки.
Работают. Работают. В интернете сидят. Кого не видишь? Никого. Да и не надо нам никого, да? Мы лучше в домике, на подушке можно лежать, на беговой дорожке побегать, на мустанге прокатиться. Жизнь удалась. Волосы, видите, помазала, все, масочка. Масочка, чистенько, все. Тут я тоже вся намазана, тут я вся намазанная, я вся такая, прям это. А в желудке пустота. Конфету, что ли, съесть? Мне их даже жалко есть. Пока Колян на работе, девочки. Пока Колян на работе. Конфету попросил. Ой, я не могу. Одну. Мы с ним делим пополам все конфеты. Да. Он тоже любит. Очень вкусные. Так и тянутся. Муа.